Дякую за допомогою пастора. Получила трошки облічення, розуміння те, чого в чому вагалася сьогодні. За останній місяць сталося дуже багато чого в нашій сім'ї за відсутності чоловіка. Мені здається, що в нас такого ще не було другому періоду. Найголовніше, що я зрозуміла цінність тата, чоловіка в сім'ї. Я дуже дякую Господу, що зберіг його на всіх шлях. Я вам дякую за молитву ваші. І прошу сьогодні день причастя до, до, до Бога допомогти мені зрозуміти деякі речі, очистити багато, тому що не потрібно Господь. Знання і вірю, що без розуміння всього, так як за останній місяць багато було нового, нового для мене, я дуже дякую, що Господ працював з моїм серцем. Дуже давно хотіла зачитати вірш. Я написала вже дуже давно. Це історія про Йосифа, це найлюбленіша історія нашої сім'ї. Для меня це история всего христианского життя. Я обучаюсь він очень довгий. надеюсь, что при долгом терпении у нас все в закончить і день, и отдых уже скоро, ведь ночь – мечта для гусеников после труда, но они о сне мечтают. Он устремленный взором, В тот ханам, к отцу, всем сердцем он летит туда. Любовь к отцу все сердце заполняет, Тоска по дому не дает уснуть. Он часто тот роковой дедюг здесь вспоминает, как братья ушел, он не забыл тот путь. Отец послал к ним спомчения, чтоб посмотрел, все ли у них так хорошо. Спешил, конечно же, исполнить повеление, На поле близ всех нашел. Сияет радость на лице с любовью Божьей, К ним поспешил, обнять хотел. Но что увидел? Всего пронзила дрожью От злости и ненависти и взгляд в Иаков старый, любящий отец, Иосифа любил покорный он и сын Рахили. Не думал же, конечно, что растут принес, что в сыновей от зависти сердца сомнели. И вместо теплого приема родил, хватают юношу, бросают в рот, раздев и разорвав на нем все платье, без объяснения и лишних слов. Он долго плакал, умляя, не делая больше зла. В слезах своих он даже не подозревает, что чашу горя выпьет он сполна. И вдруг пойду. Немного времени прошло, и вдруг поднялись ямы незнакомцы. Обрадовался, думал, все позади, но с ужасом он понял, они а торговцы, он продал. О, Господь, что там впереди, Тяжелый путь в цепях среди песков, и боль предательства всю душу разрывает. На берег невагипет, привели рабов, Начальник царской стражи Его там покупает, С особой честностью несу, несут служение не день, не два, а много лет во все. И вскоре Господин заметил на небесное благословение, поставил в своем доме выше всех. И была заметна Божья мудрость в нем. Казалось бы, все горе позади, живи, живи, так много лет, и милость Божью видно каждую секунду. Но испытание впереди еще сильнее прежних лет там госпожа блудница не дает покоя на минуту. Лукавый через нее так искушал и угрожал, не оставляя шансов на спасение. Но юноша был чист душой и не упал. Он слушал лишь Господних повелений, и сатана всю ярость на него излил. Он отомстил за всю любовь к приходу. Всю левиту, за правду, господину он И поступил с рабом в хозяин строго. Поверил грешница жене ее лукавству, И не дал шанса оправдания рабу. Он заключил в тюрьму его, узнав все, Как будто бы он прогневил судьбу. Но и теперь лукавый постижения остался, как всегда, нищим. Иосиф в большей силе возносил хваление. Для Бога в небо, не скрывая, говорил ему Не унивал в темнице, старался быть полезным. Начальник узников был сильно удивлен, Настолько Иосиф был преданным и честным. И там распорядители поставили его. И шли года казалось, не изменений. Иосиф думал, что это навсегда, но Бог за верность дарил благословение и чудо сделал, возвеличив там права. Послал Господь во осы... сны, для фараона и властелин созвал своих глухов, но, ожидая разъяснений, услышал много стонов и много лишних и ненужных слов. Лутвина черпил молвил промо. О господин мой, с мне, Ты помнишь случай и и со мной, что сны в темнице нам когда-то надлежало быть, и к нам слугою был представлен еврейский юноша одет. Он сны нам толковал и явно. Они все сбылись через пару дней. И фараон, не думая и быстро, приказ велит свой исполняет. И юношу того во всем там чистом он хочет в зале наблюдать. За ним помыт, переодет и чистый, перед владыкой земли египетской стоит. Иосиф не поймет, о чем он даже мыслит, и под ногами вся земля дрожит. Тут фараон о снах поведал строго, Иосиф понял, он должен говорить о благословении фараону сны от Бога, о том, что вам всем жизнь продлить. Семь здесь урожая и зальет все небо, и столько же потом голодных лет. Поставьте мудрого начальника и запаситесь хлебом. Тогда вы избежите смерти и всех бед. Господь владыка даже фараона, И мысли нужные вложил ему. Хоть тайный Божий знаешь ты, а тут все стоит. Вторым в Египте будешь и быть селом. Господь великий, чудный и единый. За шаг он десять сделает шагов. Был возвеличен раб, хоть был и юный. Но мудрость Божья была в нем. Служил, как раньше, преданно и чисто. Он жизнью своей Господа хвалил, Был светом Божьим, В молитве с ним был тесно, тому же и детей своих учил. Прошли года тех урожаев, Сменило время тяжкое теперь, На хлебом собрано без Был в честности и воск. У всех людей. За преданность для Бога возвеличен, за святость непокор не покинут Богом никогда, ведь каждый свой поступок Богу личен, как будто говорил хвала, хвала всегда, бывают разные цари и руководства, и люди разные всегда, и осень Божий раб без превосходства, неважно в низких или высоких он рядом. И есть пример библейный, прообраз святости Христа, и каждого из нас он должен характерно касаться сердцем и во всех местах. И если кто в темнице есть греховной, или вдруг предал друга или врагу, поможет Иисус тебе бесспорно. Молись всегда и предал Будь во всем. Христос зовет стихами и словами Так много времени, поверь. Труба зовет, и не манит, А сам Христос откроет дверь. Для тех, кто кровью окроплены, Покаявшись во грехах, Будут взирать все изумленные В небесный город ангелов славе самого Христа. Аминь.